Привет всем, дорогие подписчики, гости моего канала, с вами Ниром. Сегодня поговорим о мобильных телефонах. Я сегодня для вас составил список лучших мобильных телефонов до 10 тысяч рублей. В общем, поговорим о том, какие мобильные телефоны стоит покупать, а какие нет. В общем, начинаем. А перед началом просмотра будет небольшая рекламная пауза. Спонсор сегодняшнего видео — магазин электронных ключей gvgmail.com. В данном магазине продаются разнообразные ключи от компьютерных программ, игр. Тут продаются UEM-ключи от Windows. Ребята, очень важно. UEM-ключи — это не совсем лицензия, то есть данные ключи можно использовать дома, но где-то на работе, в офисе данные ключи я уже вам бы не рекомендовал использовать. Потому что UEM-ключи — это ключи, которые Microsoft продает предприятиям, которые делают компьютеры, и потом уже с этими компьютерами эти ключи попадают к вам. Спасибо большое, что вы лояльно относитесь к такой рекламе. Доход с этой рекламы пойдет на развитие канала, на рекламу для канала, также пойдет на благотворительные сборки. Кто не в курсе, я помогаю своим подписчикам. У меня есть такая рубрика, как рубрика «ПК в дар», рубрика «Бесплатная сборка», а также помимо этого я тем или иным способом иногда помогаю своим подписчикам. Ребят, если вам нужна какая-то помощь, не стесняйтесь, обращайтесь ко мне. В общем, в группе ВКонтакте все подробно расписано, ссылки все есть в описании. В общем, не стесняемся, обращаемся. А мы приступаем к ролику. Что, ребят, приступаем к нашему топу. В нашем топе будет 8 мобильных телефонов. Да, этот список немножко нестандартный, потому что обычно делают топ-5 или топ-10 мобильных устройств. А у меня топ-8. Все не как у людей. А если без шуток, многие мобильные телефоны, которые стоят 10 тысяч рублей, ну, скажем так, мягко говоря, не очень хорошие, поэтому я решил сделать небольшой список, но при этом достаточно хороший. К примеру, есть такой телефон мобильный, Samsung A10, вот я его решил не добавлять в этот список, потому что, во-первых, у него оперативной памяти немного, да и во-вторых, он со временем начинает люто тупить, то есть на практике показывает, что этот телефон не очень хороший. Дело в том, что многие мобильные телефоны, которые стоят где-то около 10 тысяч рублей, они недостойны о том, чтобы о них говорить. Поэтому я решил составить список хоть и небольшой, но список, в котором будут достаточно хорошие мобильные телефоны. 8-е место, самое последнее в этом списке, будет занимать у меня Meizu M8. Я считаю, что этот телефон достаточно хороший. У него есть свои минусы и свои плюсы. Из самых главных минусов это то, что тут, к сожалению, в этом телефоне стоит неигровая начинка. То есть поиграть на данном телефоне во что-то серьезное, ну, крайне затруднительно. Но сам телефон по своим характеристикам, в принципе, очень хороший. Он не тупит, если вы будете просто на нем работать, я не знаю, в браузере где-то лазить, заниматься какими-то стандартными делами, не связанными с играми. Для этого он очень хорошо подходит, к примеру, для серфинга интернета, для просматривания роликов различных. То есть телефон очень хороший. Данный телефон в Яндекс.Маркете продается от 7490 рублей до 11945. За 11, как вы понимаете, его брать не стоит, а вот за 7000 с половиной то вполне нормальный вариант. У данного экрана хороший IPS экран с разрешением 1440 на 720, диагональ данного экрана 5,7 дюйма. В общем, IPS экранчик довольно-таки неплохой. В качестве процессора тут у нас выступает процессор от Mediatek, это MT6762. Процессор довольно-таки неплохой. Для данного класса он имеет 8 ядер, частоту 2 ГГц. У данного телефона 4 ГБ оперативной памяти, что довольно-таки неплохо, я бы даже сказал отлично. А объем встроенной памяти тут 64. Можно еще вставить флеш-карту на 128 ГБ. NFC у нас тут нету. Основная камера у нас тут состоит из двух частей. Один модуль на 12 мегапикселей, второй модуль на 5 мегапикселей. А фронтальная камера у нас тут на 5 мегапикселей. Также хочу отметить, что у данного телефона не очень большой аккумулятор. Объем тут 300, как по мне, это не особо хорошо. То есть я люблю телефоны, в которых 4 объем аккумулятора и больше мАч. Вес у данного телефона небольшой, всего лишь 159 грамм. То есть встречаются в этом классе телефоны более тяжелые. В качестве графического ускорителя тут у нас стоит G8320. Ну, как я уже говорил ранее, если бы не этот графический ускоритель, а что-то было бы поинтереснее, то на данном телефоне можно было играть в игры. Потому что процессор, в принципе, достаточно нормальный для данного класса. Так как у нас тут графический ускоритель, сами понимаете, плохенький, в игры нормально на этом телефоне поиграть не получится.
Из плюсов могу отметить, кстати, что тут довольно-таки неплохой корпус у данного телефона. Он выполнен из металла. А также хочу сказать, что тут есть Bluetooth 5.0, мини-джек тут есть. И также, ребят, чуть не забыл, тут у нас стоит OS-версия из коробки Android 8.1 Oreo. Следующий мобильный телефон в нашем топе — это Honor A на 32 гигабайта. Сейчас у многих могут возникнуть вопросы, почему он только на 7-м месте. Сейчас отвечу. Дело в том, что этот мобильный телефон, как и прошлый, имеет схожую проблему. Тут, к сожалению, стоит слабенький графический ускоритель. Если бы не этот слабый графический ускоритель, то телефон бы вышел очень крутым, потому что по остальным параметрам, он правда замечательный. Тут всего хватает. Кроме графического ускорителя, еще бы батарейка, конечно, была бы побольше. То было бы вообще замечательно. Дело в том, что при батарее в 3000 мАч тут у нас экран 6 дюймов. И сами понимаете, при таком большом экране данный телефон придется вам очень-очень часто заряжать. Это минус. Поэтому только 7-е место. Разрешение экрана тут 1560 на 720, PPI тут 283, сам экран это TFT. Материал корпуса тут пластик. Пластик не самый лучший. По крайней мере, собран он качественно, ничего не люфтит, поэтому пойдет. Хотя у Honor есть мобильные телефоны из пластика, которые сделаны куда качественнее этого. Версия Android тут свежая из коробки, это 9.0. В качестве процессора у нас тут стоит MediaTek MT6765, это 8-ядерный процессор с частотой 2,3. Процессор, в принципе, довольно-таки неплохой. Графический ускоритель, как я говорил ранее, слабенький, это G8320. Для игр не особо хороший вариант. По поводу оперативной памяти, тут ее, к сожалению, только 2 гигабайта. Тоже, можно сказать, минус. Если был бы оперативной памяти побольше, то телефон был бы поинтереснее. Зато сюда можно вставить карточку на 512 гигабайт. И самый главный плюс данного телефона при неоспоримых его минусов, слабая батарейка и мало оперативной памяти, это камера в данном телефоне. Она имеет апертуру 1.8. И основная камера очень хорошая, она в дневное время делает очень качественные снимки, и фотография выходит намного лучше, чем на Meizu. То есть, если сюда вставить большую карту памяти, то, в принципе, этот телефон можно использовать как такую небольшую портативную эконом-камеру, что, в принципе, довольно-таки неплохо. Также хочу отметить, что тут есть NFC. Это тоже плюс. В общем, тут у нас microUSB, микроджек 3.5 тут есть. Телефон весит 150 грамм. Больше ничего интересного про него сказать не могу. Если честно, я бы лично его не покупал. Мне не нравятся такие мобильные телефоны. Если вот брать мобильный телефон, то смотреть, чтобы батарейка была 4000 и больше. Следующий телефон — это Honor 7C. Данный телефон в Москве продается от 7299 рублей до 10 900 рублей. В общем, сам пластик у этого телефона, в отличие от прошлых моделей, довольно-таки неплохой. То есть, мне, по крайней мере, показалось, что на ощупь он поинтереснее будет. Диагональ экрана тут 5,7. Разрешение экрана 1440 на 720. Плотность пикселей 283 ppi. Сама матрица тут IPS. Соотношение сторон 18:9. Из коробки у нас тут Android 8.0 Oreo. В общем, тут у нас в качестве процессора стоит Snapdragon 430. Это 8-ядерный процессор с максимальной частотой 1.4. В общем, в качестве графического ускорителя тут у нас выступает Adreno 505. У нас тут 3 гигабайта оперативной памяти, 32 встроенной. Максимальный объем поддерживающейся картой памяти — это 256 гигабайт. Основная камера состоит из двух модулей. Один модуль на 13, второй модуль на 2. Количество мегапикселей во второй камере, которая фронтальная, это 8 мегапикселей. Что хочу по поводу этих камер сказать. Как и у прошлого телефона Honor, в нашем списке они тоже довольно-таки неплохие, и снимочки и видео делают очень даже хорошо. Версия Bluetooth у нас тут 4.2, а также тут тоже есть NFC. Ну и как вы понимаете, с учетом того, что тут графический процессор стоит Adreno 505, для игр в плане графического процессора данный телефон поинтереснее. Но то как у нас тут частота в процессоре не очень большая, то, в общем, такое сомнительное решение. На каких-то средних настройках поиграть вы сможете, но что-то круче от него добиться у вас навряд ли получится. Да и может быть даже и на средних будет тупить. В общем, тут все зависит от конкретной игры. Следующий мобильный телефон в моем топе — это Redmi 7. Данный телефон мне очень понравился. Если честно, я сам с Xiaomi хожу, то есть у меня телефон от этой компании. И мне эти мобильные телефоны очень-очень нравятся. Но в плане того, что вот у меня сколько работает, до сих пор живет, не тупит. У меня вот тут планшет
Huawei, я на него обзор делал. Только вот купил, прошло немного времени, он стал люто-люто тупить. Я, кстати, вот с него как раз сейчас и зачитываю некоторые характеристики, то есть я сюда их выписываю. То есть купил специально для работы. Вот как по мне, ну, у Xiaomi получается оптимизировать свою продукцию-то получше, чем Huawei. В общем, давайте по характеристикам пробежимся. Данный телефон в Москве стоит от 7900 рублей до 12 тысяч. Версию на 64 гигабайта, самую жирную, можно спокойно купить от 9 до 10 тысяч. 9 тысяч это самые вот дешевые варианты, какие есть. Вот за эти деньги, в принципе, можно найти. Да и за 10 тысяч тоже есть. То есть, как бы, если поискать, спокойно найдете. У данного телефона диагональ экрана 6.26, то есть экран достаточно крупный. Разрешение 1520 на 720, PPI тут 269, матрица IPS, то есть экран, как по мне, достаточно хороший. Android тут версия свеженькая, 9.0. Процессор тут стоит от Qualcomm, Snapdragon 632, 8 ядер, 1,8 ГГц. Тут стоит графический ускоритель Adreno 506. То есть вы понимаете, что вот на этом телефоне во многих играх тяжелых на средних без проблем поиграете, а в таких играх простеньких там можно и вообще ультра выкручивать. То есть этот телефон он вытащит. Ну все, опять же, зависит от конкретной игры. Какая она у вас, новая игра, старая, вы понимаете. Объем оперативной памяти тут 3 гигабайта, это тоже хорошо. Встроенной памяти 64, максимальный объем памяти 512. Основная камера состоит из двух модулей. Один модуль на 12 мегапикселей, а второй модуль на 2 мегапикселя. Количество мегапикселей во фронтальной камере 8. Как вы понимаете, довольно-таки неплохие показатели. Фотки и видео выходят более-менее нормальными. Также хочу отметить, что тут нету NFC. У нас тут присутствует мини-джек 3.5 и Bluetooth версия тут у нас 4.2. Также хочу отметить, что в данном телефоне батарея на 4000 мАч. Для меня это один из важнейших пунктов. Четвертое место в моем топе занимает телефон Huawei P Smart 2018 года. Данный телефон имеет диагональ экрана 5.65. Тут очень крутой экран. Тут у нас IPS матрица с разрешением 2160 на 1080. То есть экран тут обалдеть какой крутой. Рамки корпуса у нас тут сделаны из пластика, а задняя часть сделана из металла. Версия Android тут старенькая, это 8.0. В качестве процессора у нас тут стоит Kirin 659. Это 8-ядерный процессор, достаточно неплохой. Оперативная память у нас 3 гигабайта, тут объем встроенной памяти 32, поддерживаемая память дополнительная максимум 256, в принципе неплохо. Основная камера тут состоит из двух модулей, один модуль на 13, а второй модуль на 2. В качестве фронтальной камеры тут выступает камера с характеристиками 8 мегапикселей. Bluetooth у нас тут стоит 4.2, NFC у нас тут, кстати, тоже присутствует, это плюс данного телефона. Тут есть микро USB, сама батарея тут у нас не очень большого объема, на 3000 мАч. Но, как говорил я ранее, такие батареи мне не нравятся. Такой телефон лично для себя бы я не стал покупать. Занимает он место в топе это лишь потому, что у него очень мощная начинка в плане процессора и графического ядра. То есть он достаточно производительный и все игры может спокойно тянуть средних, высоких и ультравысоких настройках в зависимости от того, во какую вы игру вы играете. Ну, сами понимаете, игры бывают разные, есть очень требовательные, есть не очень требовательные. Данный телефон очень отзывчивый, то есть у него с сенсорной частью все очень хорошо, все быстро срабатывает, без глюков, то есть работает он классно. Первое время он так работает, как будет со временем работать, я, конечно, не знаю, потому что с Huawei у меня, конечно, горький опыт. Я уже говорил, что вот купил я планшет, и, к сожалению, он меня не очень сильно устраивает. Поэтому, что с этим телефоном будет через месяц, через два, через полгода, я, к сожалению, с уверенностью вам сказать не могу. Ну, я, честно бы, себе такой не брал. Ладно, приступаем к следующему телефону. Следующий телефон очень крутой, мне он лично понравился. Если бы он стоил бы чуть-чуть подешевле, я бы его, наверное, себе с удовольствием взял. Этот телефон называется Realme 3. Надеюсь, правильно произнес название, если что, не придирайтесь. В общем, версию на 64 гигабайта спокойно можно купить до 10 тысяч рублей. Но если бы он еще чуточку дешевле стоил, то вообще было бы замечательно. В общем, экран тут у нас 6,2 дюйма, разрешение экрана 1520 на 720. Да, разрешение не такой крутой, как в прошлом телефоне. В принципе, этого достаточно. Плотность экрана тут 271 ppi. Экран сам IPS. Соотношение сторон 19 к 9. Тут сделан корпус из пластика, но пластик очень качественный. В руках его держать приятно. В общем, пластик не дешевый. Версия Android тут у нас 9.0. Процессор тут у нас стоит от MediaTek. Это MT 6771. Это 8-ядерный процессор с частотой 2 ГГц. В качестве графического ядра тут у нас стоит Mali G72
2 MP3. Ну, в общем, как вы понимаете, графическая часть тут достаточно хорошая. Одна из лучших в этом топе. Оперативной памяти тут у нас 4 гигабайта. Объем встроенной памяти 64 гигабайта. Максимальный объем карты памяти 256 гигабайт. Основная камера тут у нас состоит из двух модулей. Имеет апертуру 1.8. Модули 13 плюс 2 мегапикселя. Количество мегапикселей фронтальной камеры у нас тут 13. В общем, ребята, камера просто обалденная. Снимает снимки очень хорошо и видео тоже очень классно записывает. То есть по качеству видео, по качеству фото очень классный аппарат за свои деньги. Bluetooth у нас тут 4.2. Тут у нас интерфейс есть micro-USB. Есть джек для наушников стандартный. И главный плюс данного телефона, что тут просто обалденная батарея. Одна из лучших в этом топе. 4230 мАч, ребята, это очень круто. На втором месте у нас телефончик будет от Huawei тоже. Это Huawei Smart новый 2019 года. Что могу о нем сказать? В принципе, телефон по аккумулятору опять не очень, прикольный. Я бы для себя опять же его не брал и поставил на второе место только из-за начинки. То есть тут достаточно неплохой процессор, достаточно неплохое графическое ядро. И телефон этот очень хорошо собран, то есть он приятно держится в руке. По остальным моментам, конечно, вопросы к нему есть, но в целом телефон, он хороший, его можно найти до 10 тысяч рублей. В принципе, я в двух магазинах нашел в Яндекс.Маркете, и за эти деньги, мне кажется, это достаточно неплохой вариант. В общем, тут у нас очень крутой экран, опять же, тут у нас диагональ 6,21, а разрешение экрана 2440 на 1080. Тут у нас 415 ppi, очень круто. IPS матрица у нас тут, соотношение сторон 19,5 к 9. Сам телефон позиционируется как безрамочный, материал корпус, как я говорил ранее, пластиковый, но пластик хороший. Версия OS 9.0, процессор тут стоит Kirin 710, это 8-ядерный процессор с частотой 2,2 ГГц. Как вы понимаете, это процессор, собственная разработка компании Huawei. В качестве графического процессора тут стоит Mali G51. Оперативная память у нас тут 3 гигабайта, встроенной памяти 32, максимальный объем 512. Основная камера состоит из двух модулей, это 13 плюс 2 мегапикселя, апертура 1.8. Количество мегапикселей во фронтальной камере 16. Но аппарат просто обалденный, селфи он делает очень классный. Апертура во фронтальной камере у нас 2. В общем, NFC у нас тут, кстати, ребята, есть. Этим телефоном можно расплачиваться как банковской карточкой, проходить с ним в метро. Кому надо, то покупайте. Интерфейс micro-USB у нас тут. По поводу аккумулятора, аккумулятор тут на 3400 мАч, то есть, как по мне, то аккумулятор не самый хороший. Ребята, и теперь к первому месту. Первое место заслуженно занимает Redmi Note 7. Данный телефон очень сложно найти за 10 тысяч рублей, то есть он в этот топ как бы с трудом впихивается, можно даже так сказать. Но найти можно. Я нашел в 3 магазинах в Москве за эту цену его. Также, если вы будете заказывать его из-за границы, сами понимаете, без проблем тоже уложитесь в ваш бюджет. То есть купить его в пределах 10 тысяч рублей. Экран у данного телефона 6,3, разрешение экрана 2340 на 1080. Тут у нас плотность пикселей 409 ppi, IPS матрица. То есть экран просто обалденный. Соотношение сторон 19,5 к 9. Тут у нас 16 миллионов 700 тысяч цветов. Сам телефон безрамочный. Корпус выполнен из металла и стекла. Версия OS тут 9.0. То есть все тут свеженько. Тут у нас стоит Snapdragon 660. Это 8-ядерный процессор с частотой 2,2 ГГц. В качестве графического ускорителя стоит Adreno 512. Объем оперативной памяти у нас тут 3 гигабайта, объем встроенной памяти 32 гигабайта, максимальный объем карты памяти 256 гигабайт. Количество основных тыловых камер у нас тут 2, то есть они состоят из 2 модулей. Один модуль у нас тут на 48, второй на 5. Количество мегапикселей во фронтальной камере тут у нас 13, апертура тут у нас 1.8, то есть камера делает достаточно замечательные селфи-снимки, как и в дневное время, так и в вечернее. Хотя в вечернее время все телефоны, вот, которые представлены в этом топе, делают относительно неказистые фотографии. То есть это один из лучших вариантов, то есть вот этот, и там еще был один телефончик. И все, как бы остальные все совсем плоховато в вечернее время делают фотки. Bluetooth тут у нас версии 5.0, NFC нету, жалко, конечно. Интерфейс у нас тут USB Type-C, мини-джек 3.5 есть, и самое главное, тут батарея на 4000 мАч. Это один из главных плюсов данного телефона, и он заслуженно занимает первое место в моем топе, потому что у него мощная батарея,
Сам телефон тоже мощный, то есть начинка у него просто обалденная. И поработать, и поиграть на нем можно, и быстро он у вас не разрядится. Я считаю, что он заслуженно, призаслуженно занимает первое место. Ну что там, ребят, спасибо, что посмотрели данное видео. Если вам понравилось, то ставьте обязательно лайк. Можете сделать какой-нибудь репост данного видео ВКонтакте, в Одноклассники, Facebook и так далее. Когда вы делаете репосты, это очень сильно помогает продвигать мои ролики. Также можете писать комментарии. Репосты, комментарии, это все очень хорошо и полезно для развития канала. Ну что там, ребят, не пропадайте. Пока всем. До новых встреч.